오늘 말씀을 통해서 우리가 우리 자신이 하나님 앞에 정말 귀하게 인정받고 쓰임받는 귀한 날 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы через это слово вы нашли свою именно индивидуальность через то, что Бог хочет дать вам. 오늘 전체 내용은 한 말씀으로 정리하면은 교회를 위한 우리의 헌신과 그에 대한 하나님의 축복 이렇게 볼 수 있습니다. И если одним словом сказать, то сегодняшнее слово будет о том, какие достижения будут вознаграждены Богом. 그래서 우리가 가장 먼저 이제 교회에 대한 이해부터 좀 시작해야 되겠죠. И первое, что мы должны понять, что такое церковь. 그래서 성도는 5가지 성전에 대한 이해가 필수적입니다. И поэтому верующим важно понимать 5 вещей о церкви. 자, 첫째로요. 구원받은 내가 성전이라는 것을 확신해야 됩니다. И нам нужно иметь первое, это уверенность в получении спасения. 그래서 고린도전서 3장 16절에 보면은 이런 말씀이 있어요. Если мы посмотрим 1 Коринфянам 3:16, мы там увидим. 너희는 너희가 하나님의 성전인 것과 이렇게 나옵니다. Там написано: разве вы не знаете, что вы храм Божий и Дух Божий живет в вас? 그러니까 우리가 성전이라는 거죠. Мы есть храм Божий. 자, 우리 옆 사람 한번 봅시다. 당신이 성도님이 교회입니다. И повернемся к ряду сидящим и скажем: ты есть храм Божий. 여러분 그 믿어지시네요? Верите? 내가 교회구나라고 믿어지세요? Вы верите, что я есть храм, я есть 그러니까 церковь? 교회가 뭐예요? Что же церковь такое? 구별됐다는 것이에요. Церковь это то, когда мы 그러니까 исповедуем. 성도도 구별됐지만 하나님의 전이란 말은 하나님이 있는 곳이란 뜻이거든요. То есть церковь это то, где мы исповедуем, что Бог есть. 그러니까 여러분에게는 하나님이 함께 계시는 겁니다. И тогда Бог пребывает вместе с каждым из нас. 성령으로 함께하는 것이죠. Пребывает с нами Духом Святым. 자, 그래서 누구에게 하나님이 함께하냐면요, 근본 문제와 근본 해답을 아는 사람에게 함께하는 겁니다. И с кем же Бог пребывает вместе? С тем, кто разрешил фундаментальную проблему и получил фундаментальный ответ. 하나님은 죄인과 함께하지 않아요. Бог не пребывает вместе с грешником. 죄인을 의인으로 만들어 놓고 함께하는 겁니다. То есть Бог, Он своей благодатью искупил грех, и когда мы исповедуем, Он пребывает вместе с верующими. 그러니까 죄인 그대로 있으면 하나님이 함께할 수가 없어요. Но если грешник также находится и не исповедует, то он не пребывает вместе с Богом. 빛은 어둠과 함께할 수가 없기 때문이죠. Не может свет быть вместе с тьмой. 그래서 우리가 예수를 그리스도로 믿을 때 우리는 의인이 된 것이고 우리는 빛이 된 것이고 그때 하나님이 함께하는 겁니다. И когда мы исповедуем Бога и верим в это, тогда мы становимся светом, и Бог пребывает вместе. 그래서 내가 교회라는 것을 여러분이 믿으셔야 돼요. И поэтому мы должны с вами твердо верить, что я есть храм Божий. 그러니까 교회의 핵심은 뭐냐면 하나님이 함께하는 곳. И, значит, ядро церкви – это то, что Бог вместе. 그러니까 여러분이 하나님이 함께하고 옆에 있는 성도가 하나님이 함께하는 사람입니다. И получается, что вы храм Божий, и рядом человек с вами – это тоже храм Божий. 두 번째는 그 성도들이 함께 있을 때 그것이 교회입니다. И также второе – это когда люди, собравшиеся, верующие в Бога, пребывают вместе. Это есть церковь. 이 성자란 얘기는 구별됐다는 말이거든요. То есть это то место, где собираются спасенные верующие. 그건 다른 말로 말하면 거룩하다, 홀리하다 이런 뜻이거든요. И по-другому, если это сказать, святые 그러니까 собираются. 구별된 사람이 홀리한 거예요. 구별된 곳이 홀리한 곳입니다. То есть получается, церковь, где исповедуют Бога, это есть святая церковь, где собираются святые люди. 그러니까 여러분이 거룩한 사람이고 바로 여러분이 모임이 거룩한 곳입니다. И почему? Потому что вы являетесь святыми, и собрание вас святых делает собрание святым. 그래서 우리가 거룩하기 때문에 이 모든 말, 생각도 거룩하게 해야 돼요. И поэтому нам с вами нужно постоянно думать и исповедовать только святые вещи. 그래서 악한 것은 모양이라도 갖고 있지 말라 이렇게 말한 겁니다. И есть также слово о том, что говорит, не нужно нести никаких злых умыслов. 여러분이 아주 귀한 음식을 저 쓰레기장 옆에서 갖다 놓지는 않잖아요. Вот, например, мы в своей повседневной жизни какую-то такую очень вкусную, дорогую еду никогда не кладем возле мусорки. 여러분 이게 아주 소중한 것은요, 그 장소부터를 소중하게 합니다. То
То есть, когда мы что-то ценим, мы это кладем в такое тоже ценное место. 그래서 여러분이 악한 곳에 갈 필요도 없고 우리 모임이 악하게 되어지면 안 되거든요. И поэтому точно так же и сегодня мы те люди, которые святые, поэтому нам нельзя ничего с плохим мешаться. 자, 그래서 우리 모임이 거룩한 곳입니다. Поэтому наше собрание – это святое собрание. 그래서 우리는 말하는 거, 생각하는 거 모든 것들이 거룩하게 구별돼 있어야 돼요. Поэтому наши мысли, наши слова, они должны быть святыми. 늘 잊지 마세요. 거룩이라는 말은 구별됐다라는 뜻이라는 거예요. Поэтому никогда не забывайте, что святое – это есть исповедование Бога. 그러니까 말하는 것도 난 불신자와 달라 이래야 돼요. И то, что я исповедую святое, я и есть храм Божий. 우리의 모임도 불신자들의 모임과는 다른 겁니다. И вот, например, собрание неверующих, оно немножко другое. 그러니까 그 모임에서부터 말하는 거, 생각하는 거 다 구별되게 해야 돼요. Получается, собрание неверующих, и что касается слов, мыслей, разговоров, оно совсем другое. Они не исповедуют то, что нужно исповедовать. 그래서 여러분이 이렇게 생각도 거룩하게 할 필요가 있습니다. Поэтому нам с вами нужно всегда иметь даже мысли святые. 그러니까 어떤 의미에서 막 우리가 막 불평하거나 낙심한다는 것은 거룩하고 먼 다른 말이에요. Вот, например, когда к нам приходят какие-то искушения или плохие мысли, мы как бы отделяемся от той святости, которая находится в нас. 예를 들면 누구 막 증오하고 미워하고 그건 거룩한 거 다른 거예요. И получается, когда мы кого-то ненавидим, обижены на кого-то, это совсем разные вещи со святостью. 요셉이라는 사람이 거룩했기 때문에 형들 원망하지 않았습니다. И вот Иосиф, он был святым человеком, который не ненавидел своих братьев. 다윗이 거룩했기 때문에 사울랑 증오하지 않았어요. И Давид, который был святым, он значит, имел святые мысли и никогда не хотел убить Саула. 예수님 억울하게 죽지만 저들이 자기 죄를 자기들이 무슨 일을 하는지 모릅니다 하고 했지 저것들 다 죽여주세요 이러지는 않았거든요. 이게 구별된 겁니다. 생각 말하는 거 다 구별돼야 돼요. И получается, Иисус, когда его распинали, значит, те же ученики предавали, он не держал зла, потому что все его мысли, они были святыми, он исповедовал святость. 세 번째는 이 성도들이 모여서 예배하는 그곳이 교회입니다. И получается, церковь – это место, где находятся спасенные 그래서 святые. 교회는 거룩한 곳입니다. Поэтому церковь – это и есть святое место. 그래서 교회는 구별된 곳이에요. И поэтому церковь – это и есть церковь исповедания. 그래서 막 교회에서 막 악한 것을 하면 안 되는 거죠. Поэтому в церкви нельзя делать какие-то неправильные вещи. 왜냐하면 내가 거룩하고 우리가 거룩하면 우리가 있는 그 장소도 거룩해야 되거든요. Получается, я святой, и собрание святое, и место, где я нахожусь, церковь святая. 그래서 우리가 이 예배당이 왜 소중하냐? 하나님의 말씀이 증거되는 곳이기 때문에 소중한 겁니다. Поэтому церковь и это место считается важным. Почему? Потому что здесь осуществляется Слово Божье. 말씀이 곧 하나님이라고 했잖아요. Слово есть Бог. 그러니까 말씀 선포되는 곳은 뭐예요? 하나님이 우리에게 지금 말씀으로 나타나는 곳이라는 거예요. И это значит, что Бог через Слово сейчас пребывает вместе с нами. 그래서 교회가 구별된 곳입니다. Поэтому церковь – это и есть место исповедания. 그래서 교회라는 표현보다는 성전이란 말이 더 맞아요. И поэтому церковь есть место исповедания, и это есть место святое. 구별된 장소라는 뜻입니다. Это есть место исповедания. 여기서 무슨 일을 하는 걸까요? Что же здесь делается? 예배, 기도, 찬양 이런 것들을 하는 겁니다. Здесь, значит, прославляется имя Бога, молитва и слово происходит. 왜냐하면 구별된 곳이기 때문에. Почему? Потому что мы исповедуем святое. 그래서 예배당의 가장 중요한 기능은 예배입니다. И в богослужении самое важное – это же, конечно же, слово. 그래서 여기에는 반드시 이방인의 뜰, 아이들의 뜰, 치유의 뜰이 있어야 되는 거예요. И поэтому в этом месте, где собираются верующие, должна стать система язычников, исцеления и детская система. 왜냐하면 그들이 와서 거룩한 예배를 드릴 수 있도록 해야 되기 때문에. Почему? Потому что эти люди должны прийти и приносить святое богослужение. 그래서 우리가 성도가 모여 있는 이 교회의 이 장소의 가장 중요한 기능은 예배 기능입니다. И поэтому это место, где мы собираемся и слушаем Слово, это и есть самое святое богослужение. 그래서 교회 와서 예배가 안 된다. 그러면은 교회의 가장 중요한 기능이 지금 실종된 거라. И вот многие говорят, я прихожу в церковь, но у меня не получается побеждать богослужение. Это говорится о том, что вы не получили вот этот вот ответ святости. 자, 네 번째는 구원받은 성도들이 있는 현장이 교회입니다. И церковь – это место действия, где находятся спасенные святые. 고린도전서 16장 19절에 보면 이런 말씀이 있어요. Если мы посмотрим 1 Коринфянам 16 по 19 стих.
아굴라와 브리스가와 그의 집에 있는 교회 이렇게 얘기했어요. Получается, там слово было о том, что в этом доме, где находится Акила и Прискила, 여러분, 아굴라와 브리스가가 살고 있는 그 집이 교회래요. что в этом доме, где живет Аскила и Прискила, это есть церковь и место действия. 아묵의 권사와 아묵의 집사가 살고 있는 그 집이 바로 교회인 겁니다. И даже если наши верующие, наши пресвитеры живут в этих местах, это есть их церковь. 그래서 여러분의 가정이 구별돼 있어야 돼요. Поэтому и теперь наши семьи должны стать местом исповедания Бога. 그 성도의 가정에서 도박장을 여거나 이러면 안 되는 거예요. Ну, нельзя же, например, пойти в какое-то неправильное место и там исповедовать Слово. 성도의 가정은 구별된 장소라니까요. Поэтому собрание верующих – это и есть церковь. 어떻게 구별됐을까요? И как мы должны исповедовать? 생명을 살리는 장소로 구별돼 있어야 돼요. Мы должны твердо знать, что мы исповедуем жизнь, и жизнь, через которую победила смерть. 그래서 여러분의 가정은 다 미션 홈의 응답을 받아야 됩니다. Поэтому каждый из ваш дом должен получить ответ миссионерского дома. 그러니까 성도는 생각해야 돼요. 우리 집을, 가정을 내가 믿음의 가정이다 할 때는 무슨 근이 가장 클까요? И вы должны иметь веру, на самом деле большую, что вы есть храм Божий, и ваш дом – это миссионерский 복음을 дом. 전하는 가정으로서의 응답을 받아가야 되는 겁니다. Поэтому каждая семья должна получить этот ответ. 그거는 그냥 당연한 거거든요. Это как бы обязательно, естественно. 그냥 우리가 의식 밥 먹고 잠자고 생활하는 공간으로서만 쓴다. 그러면 내가 있는 현장을 교회라고 할 수가 없죠. Ну, например, если мы просто в свой дом приходим, спим, едим и отдыхаем, и мы не можем назвать это местом молитвы. 제가 보기에는요, 교회의 기능 중에 바로 이 부분, 네 번째 기능이 거의 난 상실되어 있다라고 봐요, 오늘. Если посмотреть, то вот это очень сильно не получается у наших верующих. 그러니까 일단 가정을 오픈하기도 힘들어하고 있거든요. 왜냐하면 여러분 우리 가정을 방문하는 사람은 뭐라고 보냐면 그게 가족이든 친구든 누구든 복음 들으러 왔다라고 보여야 돼요. На самом деле мы должны, когда к нам приходят домой кто-то, наши друзья, родственники, неважно, мы должны исповедовать Евангелие. 그 이번에 명절에 가족들이 방문할 거 아닙니까? 그러면 기본적으로 무슨 생각을 해야 되죠? И вот на сегодняшние праздники Чусока к нам будут приезжать наши родственники, и что мы же должны делать, что мы должны исповедовать? 구별된 우리 집에 복음 들으려고 이 사람들을 하나님 보냈구나라고 생각해야 돼요. И мы должны обязательно думать, что все люди, которые приедут в этот праздник, они есть посланные Богом, чтобы услышать Евангелие. 아, 이런 생각을 못 하고 있다. 그러면 지금 교회가 이해가 안 돼 있는 거예요. А если вы скажете, нет, это не так, то вы не понимаете сам смысл церкви. 여러분 우리가 이런 예배당에 올 때는 아, 내가 예배 드리러 가지. 그리고 오잖아요. Вот, например, когда вы приходите в церковь, вы же приходите сюда с мыслями о том, что я иду давать богослужение. 그럼 브리스 아굴라의 집에 사람들이 오면 그 사람들은 뭐라고 생각했겠어요? И вот, например, Прискила и Акила в то время, когда к ним домой приходили, какие у них мысли были? 밥 먹이고 재워주고 보내야지 이런 생각 안 했을 거란 말이에요. 어떻게 하면 복음 전할까? 이 생각 했을 거란 말이에요. Они не думали, как же нам накормить хорошо или уложить поспать хорошо людей, приходящих в дом, но они думали, как мне хорошо передать Евангелие. 그래서 그 집이 소문이 난 거예요. И поэтому этот дом стал великим. 야, 아굴라 브리스가 집에 갔더니 말씀을 전해가지고 우리가 은혜 받고 구원 받았어. 그러니까 여기에 기록한 거예요. 브리스 아굴라의 집에 있는 교회라고 이렇게 기록한 거예요. И поэтому люди, когда приходили в дом Акилы и Прискилы, они получали благодать и говорили, что это дом святой, и поэтому они получили признание, что их дом есть церковь. 여러분 누군가가 여러분 집을 볼 때 아, 아무개 권사님네 집 거기 가면 정말 복음으로 막 말씀을 전해주고 이런 거 이런 소문이 나야 됩니다. И на самом деле нам тоже нужно сделать свой дом таким, чтобы люди приходили к нам и говорили, что этот дом этого пресвитера действительно является церковью, где я могу послушать слово. 갔더니 문도 안 열어줬다 이러면 안 되잖아요. И, например, нельзя так, что пришел, только открыл двери, запустил и выпустил. 그래서 사실 어떤 면에서요 구역 예배를 돌아가면서 하는 이유가 교회이기 때문에 그런 거예요. На самом деле, когда к вам приходят люди в дом, это и есть церковь, это и есть момент, когда вы можете 이제 проповедовать. 구역 예배가 막 다 실종돼 버린 거지. И поэтому вы должны это осознать. 가정을 교회로 하는 그 흔적이라도 있어야 되는데 그것도 없어져 버렸어요. Но мы потеряли вот эту вот уверенность в том, что наш дом – это церковь. 그래서 이단 이런 것들이 난 회복돼야 된다고 봅니다. И поэтому нам нужно с вами восстановить вот эти вот три системы. 자, 그래서 사각지대를 재앙지대를 황금어장으로 바꾸는 일을 해야 됩니다. И поэтому мы должны вот эти места действия, которые сейчас находятся, поменять их от слепых зон бедствий и поменять на место золотого улова.
그래서 이렇게 믿음 생활하다가 주님의 부름을 받으면 천국 가는 것이죠. И когда вы вот эту вот миссию исполните, тогда вы можете попасть на небеса. 참 이번에 우리 김용혜 권사님 이렇게 천국에 입성하셨는데 저는요 너무 감사하더라고요. И вот на этой неделе, значит, наша пресвитер, она, значит, умерла. 모든 성도의 로망처럼 돌아가셨어요. И, получается, умерла и пошла на небеса. И я очень благодарен за это, потому что она была очень благодарна. 아픈 날이 하루인가 있었다는 거예요. 하루인가 아프지도 않으셨던 것 같아요. 그냥 그리고 바로 그냥 천국에 가셨어요. Почему? Потому что она вот настолько была верующей, что даже как бы не сильно болела, просто во сне отошла в Царство Небесное. 제가 노장님하고 통화했는데 돌아가시기 직전까지 어머니 내일 와서 볼게요 했더니 그래 뭐 이게 하셨는데 그 다음 날 돌아가셨다 하더라는 거죠. И получается, когда ее сын приехал в Америку, и там, значит, он ей говорил о том, что и мама пришла в чувство и сказала, что ей хорошо, а на следующий день отошла в небеса. 어디 가셨을까요? Куда, вы думаете, она отошла? 교회로 간 겁니다. Она пошла в Святую 영원한 Церковь. 교회로 간 거예요. Она пошла в вечную церковь. 그래서 우리 성도는요 구원받는 날로부터 교회 안에 살다가 교회 안으로 가는 거예요. Получается, мы с вами, верующие, тоже сначала приносим богослужение здесь, а потом уходим в вечную церковь. 이게 정확하게 믿어져야 됩니다. Мы должны в это четко понимать и верить. 이게 안 믿어지면요 불신자와 다를 게가 하나도 없어요. Если мы в это не будем верить, то нам ничего не нужно, мы будем как неверующие. 불신자와 다른 점이 뭐냐? 구별된 삶을 살다가 구별된 삶으로 가는 겁니다. Какая особенность у неверующих? Это о том, что они в то, что они верят, то к ним приходит. 그래서 구원받은 성도 안에 있어야 할 세 가지 성전에 대해서 한번 살펴보려고 합니다. И сейчас мы должны рассмотреть 3 храма, которые должны существовать у спасенных верующих. 그러니까 오늘 본문은요. 하나님께 상급을 받는 삶이 뭐냐 이거를 얘기하는 거거든요. И вот в сегодняшнем слове, значит, написано, что достижения, которые будут вознаграждены Богом. Что же за достижения такие? 오늘 14절에 보면 이렇게 나오잖아요. 만일 누구든지 그 위에 세운 공적이 그대로 있으면 상을 받을 것이다 이렇게 나와요. Если посмотреть в 13 стихе, там написано, каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытывает дело каждого. 사실은 이 성전의 역사는 어마어마하게 길죠. И вот на самом деле очень длинная история церкви. 출애굽할 때 성마그에서부터 시작돼서 솔로몬의 성전, 수르바벨의 성전, 헤롯 성전까지 쭉 이어지는 거잖아요. Вот началась она с израильского народа, потом Ирод царь и Соломон царь, в общем, восстанавливали храм. 자, 그것이 이제 오늘날에 이제 교회로까지 이어진 거 아닙니까? И вот эти храмы восстанавливались, и потом перешло это в понимание церкви. 근데 유대인들의 삶은 어떤 면에서요, 성전으로부터 시작해서 성전에서 끝나는 삶이었는데, 문제는 왜 이들은 재앙을 받았을까 하는 겁니다. И вот иудеи, характерная подробность того, как евреям не удалось избежать ничего, потому что они упустили вот это вот движение церкви. 유대인의 역사를 보면 재앙의 역사거든요. Если посмотреть на иудейскую историю, то у них очень много катастроф. 근데 지금도 재앙의 역사를 가고 있어요. И до сих пор у них есть какие-то катастрофические моменты в истории. 참 이거는요, 이건 영적인 세계구나라는 걸 아주 뼈저리게 요즘 더 느끼고 있죠. И я на самом деле чувствую, что это действительно есть какое-то духовное сопротивление в этом. 아브라함 역사 이후로 지금까지 유대인이 고통을 안 당한 적이 없다라는 거예요. Если посмотреть, то с Авраама началось их страдание и до сих пор не закончены. 지금 이스라엘은 뭐 삶도 아닙니다. 맨날 그냥 서로 폭격해서 죽이고 진짜 그 어떻게 사나 모르겠어요. 저게 왜 저렇게 됐을까? 왜 저런 재앙을 받았을까? Получается, израильтяне до сих пор сейчас воюют между собой, получают какие-то насилия и тому подобное. 세 가지의 근본적인 문제 때문에 저러고 있어요. Почему? Потому что они не разрешили эти 3 основные проблемы. 하나님이 말씀을 줬는데 이 말씀을 선민 사상을 강화하는데 이용해 버렸어요. Почему? Потому что они использовали слово для утверждения идеологии избранного народа. 어떻게 착각했냐면요. как это 하나님이 우리를 택해서 우리에게만 말씀을 줬다 이런 생각을 한 거예요. Они думают и думали и утверждают, что только израильтяне могут получить слово. 그러니까 우리만 하나님이 사랑한다 이렇게 생각하고 있는 거죠. И только нас Бог любит. Вот так они. 근데 예수님이 뭐라고 했어요?
Но что Иисус сказал? 아니다라고 했어요. Он сказал, это не так. 야, 저 돌 갖다가도 나 아브라함 만들 수 있어. 그러니까 니들이 특별사가 아니라 그냥 너희들이 세계복음화를 위해서 그냥 부름 받은 거야. 택함을 받은 거야. 이렇게 얘기한 거거든요. Он сказал, что вот этот камень, это вы как этот камень, то есть вы ничего не стоите, а только вы должны взяться за завет евангелизации. 이때를 위하여 그들을 불렀다는 거예요. 이때를 위하여. Я вас призвал для своего дела, так он сказал. 우리도 똑같습니다. Мы точно такие же. 하나님이 특별히 나만 사랑해서 부른 게 아니고 이 시대 세계복음화 때문에 이때를 위해 우리를 부른 거예요. И нас с вами Бог призвал не для того, чтобы только меня спасти, но чтобы через нас исполнить свою волю. 근데 이걸 유대인처럼 생각할 수가 있거든요. Но мы можем как иудеи думать. 아니, 나만 신앙생활하다 나만 신앙생활하다 말지. 이거는 고난을 고난을 당할 수밖에 없는 원인입니다. Но мы можем с вами думать, что Бог призвал меня, и я буду верить, только я буду свое верить, и все. Но это не так. 나만 믿음 생활하다 만다? 이건 유대인이 나만 신앙생활하고 나만 하나님 사랑받다 간다? 이거하고 똑같은 거예요. 그건 아닙니다. И это не так, когда мы как иудеи считаем, что только для меня спасение, или только я могу верить. Это неправильная идеология. 그러니까 이들이 생각하면 이방인들은 구원에서 제외됐다고 생각한 거예요. И поэтому израильтяне того времени не считали, что язычники исключены из спасения. 어떤 사람이 그러더라고. 아유, 불신자 복음 전에도 못 알았네. 아유, 내두세요. 저기 살다 지옥 가게. 그 말이 안 되는 얘기예요. 그 어떻게 그렇게 생각합니까? И вот многие верующие, даже сейчас, например, когда люди, которые есть, не принимают слово, они говорят, ой, оставь его в покое. Но на самом деле так нельзя делать, потому что Бог призвал нас, чтобы спасти. 그게 유대인들이 이방인들을 보는 눈이 그랬어요. Почему? Потому что у таких верующих есть такие же глаза, как у израильтян, что они особенные. 하나님 말씀 받지 못하고 모르는 것들을 그냥 저렇게 살다가 짐승처럼 살다가 지옥 가면 되지. 이게 말이 안 되는 소리예요. 그러니까 하나님이 유대인들을 막 그게 아니라고 핍박을 준 거예요. 깨달으라고. И поэтому мы также, когда думаем, что ой, да он уйдет в ад, ничего страшного, если мы не будем проповедовать, мы такие же, как иудеи, которые язычников, значит, исключали из спасения. 나만 믿음 생활하면 됐지라고 하면 그거는 정말 아닙니다. И на самом деле это не то важное, когда мы только для себя верим. 두 번째 유대인의 착각이 있었어요. И есть также второе, что иудеи упустили. 복음을 구원의 조건으로 보지 않고 율법을 구원의 조건으로 믿은 겁니다. Они, значит, не брались за Евангелие, а считали законом условия спасения. 그래서 이 유대인들은 자꾸 사람들의 행동에 대해서 자꾸 지적을 하는 거예요. И поэтому они впадали значит, в искушение того, чтобы кого-то осуждать за их дела. 그게 구원하고 직결된 문제라고 봤기 때문에요. Почему? Потому что они только законом следовали. 절기를 잘 지켜야 돼, 율법을 지켜야 돼, 할례를 해야 돼. 자꾸 이런 쪽으로 가는 거예요. Они теряли важное, только концентрировались на том, чтобы соблюдать какие-то законы или какие-то традиции. 한국 기독교인들은요, 율법도 아니고 절기도 아닙니다. 뭔지 아세요? 유교입니다, 유교. Если вот посмотреть, они были теми людьми, которые просто и закон не исполняли, и Евангелием наслаждались. 도덕적인 걸 얘기해요. То есть они были философами. 그러니까 도덕적으로 살아야 돼. 청빈하게 해서. 이거는 유교 얘기거든요. 이렇게 하는 이유가 뭐냐? 이게 구원하고 직결됐다고 자꾸 생각하거든요. То есть они постоянно считали законом, но никогда не считали с Евангелием. 그러면 노자, 도자, 공자가 천국 갈게요? И получается, поэтому они не могли ничего сделать. в 그럼 своей 옛날에 жизни. 효도한 사람들이 다 천국 갈게요? И получается, им казалось, что могут только и закон спасти. 그럼 뭐 국가를 애국하는 애국자들이 다 천국 갈게요? И как вы думаете, можно разве законом те, кто соблюдают закон, пойти в рай? 충효잖아요, 충효. Нет. 국가에 충성하고 부모의 효하면 그게 유교의 가장 큰 가치 아닙니까? 그러면 천국 갑니까? Вот есть вот те, кто, значит, закон очень соблюдают и философию, и разве они могут пойти в рай? 이거는 유대교의 율법도 아니고 절기도 아니고 할례도 아니고 이건 또 제3의 이상한 주장을 하는 거예요. 이게 한국 기독교인들이 이게 또 몸에 배가지고 이걸 얘기하고 있어요. И поэтому они, значит, были такими людьми, которые вроде бы и закон не так сильно исполняли, и Евангелие не исполняли, и становились вот просто как религиозниками. 그래서 갈라디아서 보면요. 예수님 당시에 제자인 베드로도 야고보도 바나바도 할례에 대한 그 주장을 벗어나지 못하고 있었잖아요. И поэтому, как в Библии написано, что вот израильтяне не могли выйти с этой идеологии, например, или там святых ранее, поэтому они стали в таком состоянии. 그러니까 우리적으로 말하면 이거예요. 아무리 예수 그리스도를 믿어도 그렇지, 그래도 그렇지 이 정도는 해야지.
이런 것이 이제 이들에게 있었다는 거잖아요. И получается, они верили в то, что, как мы сейчас думаем, что не только Иисус есть условием спасения, но что-то другое. Также израильтяне, они думали об этом. 잘못하면 우리도 그렇습니다. 예수 믿어도 그렇지. 거의 율법적이고 좀 청빈하고 좀 도덕적이고 윤리적. 이거는 유교 얘기입니다. 이건 구원하고는 아무 상관없는 얘기예요. То есть они говорили, ну можно верить и в то, и в это, и в такое можно верить. И получается, просто собрали какое-то собрание непонятных религиозных вещей. 이렇게 해서 이 유대인들은 근본적인 문제가 뭔지도 모르고 계속 헤매는 거예요. И поэтому израильтяне, они не знали фундаментальной проблемы, поэтому постоянно погибали и угнетались вот этим законом. 자, 세 번째는 뭘까요? Посмотрим третье. 성전을 종교인의 출세의 도구로 사용한 거예요. И вот храм использовался как средство продвижения религиозных деятелей у 그 израильтян. 마태복음 21장 12절로 17절에 예수님이 성전에 올라가 가지고 막 분노한 게 그거예요. И вот в Матфея 21 главе 12-17 стихе говорится, что Иисус разгневался, когда увидел храм в Иерусалиме. 성전에서 하나님께 예배드리고 그리고 이방인들이 와서 예배 참여하게 하고 병든 자들이 치유받게 하고 아이들이 복음을 듣게 하고 이거 해야 되는데 거기서 장사를 해버렸어요. Ну, на самом деле, когда Иисус пришел в храм, Он думал, что в храме будут приносить богослужения, будут молиться, поклоняться Богу. Но на самом деле там делали бизнес. 왜냐? 성전을 통해서 그들은 부를 축적했고 성전을 통해서 그들은 성공을 했기 때문에 그렇습니다. И тогда Иисус разгневался. Почему? Потому что Он видел, что Дом Божий не используется в целях Божьих. 왜 루터가 중세교회를 저렇게 비난했냐? 중세 카톨릭이 그런 교황권이라도 이걸 가지고 자기들이 출세와 성공의 수단으로 다 써버렸으니까 그랬어요. И вот Мартин Лютер, он почему был тоже разгневан вот этой идеологией католиков, потому что они тоже продвигали своих каких-то деятелей в политику. 셋들을 회복시키지 않고 인간적인 거를 바라보고 교회를 다닌다 그러면 그거는 문제가 오는 겁니다. На самом деле церковь, которая не держится за исповедание Бога, а держится за какие-то другие вещи, пойдет в небытие. 그러니까 신앙생활하는 것이 말이 신앙생활이지 가서 자기 동기, 야망, 자기 만족 이런 식으로 신앙생활하기가 쉽거든요. И если каждый из вас начнет свою жизнь веры с того, что он будет как-то делать свои какие-то ставки на что-то, какие-то свои мысли, его вера придет в небытие. 자, 그렇다면 오늘날 성도들이 가장 많이 하는 착각은 뭘까요? И что же сейчас такое, чем обманываются верующие? 가장 많이 하는 착각이 뭐냐면 교회의 주인을 사람으로 여기는 겁니다. И самое большое, значит, такое вот непонятная вещь для верующих, это то, кто есть, значит, господин церкви. 사실 말로는 그렇게 말을 안 해요. 교회는 하나님의 성전. 그렇지만 실제로 교회에서 모든 걸 결정하고 이끌어가는 거 보면 다 사람의 생각대로 한단 말이죠. И на самом деле мы, например, когда смотрим на церковь, мы можем словами просто сказать, что да, это Божья церковь, Бог хозяин, но все делают люди, да, здесь платят, что-то устраивают. 에베소서 1장 22절 23절에 이런 말씀이 있어요. И в Ефесянам 1:22-23 говорится: 만물 위에 주님이 계시고 주님은 교회의 머리가 되셨다 이렇게 나와요. И все покорил под ноги его и поставил его выше всего главою церкви, 그리고 교회는 그분의 몸이다 이렇게 얘기했어요. которая есть тело его, полнота, наполняющая все во всем. 쉽게 말하면 주님이 교회의 머리이며 몸이다 이거 얘기예요. Если немножко проще сказать, то церковь это есть тело Бога. 더 쉽게 얘기할게요. 교회는 다 주님의 것이다 이 말이에요. Если еще проще сказать, что церковь это есть Божье. 주님이 알아서 다 하는 것이다 이거 얘기예요. Если еще проще сказать, что Бог делает все. 그러니까 우리가 교회는 주님의 것 했지만 모든 것을 운영할 때 보면 우리의 수준, 우리의 생각, 우리의 형편 따라 한단 말이에요. 그거는 아닌 거지요. И на самом деле нам, когда мы находимся в церкви, не нужно думать своим уровнем мышления, как бы сделать что-то в церкви, но только Божья церковь это делает. 그래서 마태복음 16장 18절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Если мы в Матфея посмотрим 16-18, 이게 이제 원어, 지금 성경 번역보다는 원래 그 헬라어 언어는 이렇게 번역이 됩니다. и вот там, значит, изначально есть слово, и оно было переведено. 내가 이 바위 위에 내 교회를 내가 세울 것이다 이렇게 나왔어요. И переводится оно как «Я есть основание церкви, и я основываю церковь». 그 베드로가 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이시면 이렇게 하니까 예수님이 뭐라 그러냐? 내가 이 반석 위에 이
이 바위 위에 이게 바위라고 나와요. 바위 위에 내가 내 교회를 내가 세울 것이다. И, значит, как сказал Матфею, значит, в Матфея 16-18 главе Павлу Иисус Христос, что на 7 камней я построю церковь мою. 그러니까 우리는 신앙 고백만 했을 뿐이지 교회는 주님이 다 알아서 세우는 거다 하는 거예요. И на самом деле мы должны не только исповедовать, но четко верить в то, что Бог есть хозяин церкви. 대표적으로 인간에 의해서 교회가 세워졌다고 생각한 게 헤롯이었어요. И вот если мы посмотрим Библию, значит, человек, который думал, что он поставил церковь и он хозяин церкви, это Ирод, царь Ирод. 헤롯은 자기가 돈 들이고 자기가 설계하고 자기가 정성 들여서 세워놓고 자기의 교회, 헤롯의 교회라고 이렇게 얘기했거든요. И вот этот царь Ирод, он, значит, вкладывал туда деньги, выстраивал ее, значит, обустраивал церковь и считал, что это храм Ирода. 그래서 예수님이 헤롯의 교회는 돌 위에 돌 하나 남지 않고 무너져야 하나님의 뜻이다 이렇게 얘기했던 거예요. И поэтому Бог разрушил этот храм Ирода и сказал, что это воля Бога, потому что воля Божья в том, чтобы храм был Божьим храмом. 교회는 주님의 뜻을 이루는 곳인 줄로 믿습니다. И я верю, что церковь это та церковь, которая исполняет волю Божью. 우리는 그냥 심부름하는 것뿐이에요. Мы просто те, как бы, люди, которые ждем Бога. 자, 두 번째는 우리가 어떤 착각하냐? 우리가 교회를 위해서 헌신했다고 다 축복받는 게 아니라는 겁니다. И мы также обманываемся и сомневаемся, как бы получаем такие какие-то сомнения в том, что не каждый, кто посвящает себя церкви, получает благословение. 그러니까 하나님의 뜻과 맞지 않는 것을 했다. 그것은 아무리 많은 노력을 하고 헌신해서 그건 의미가 없는 것이다. На самом деле, когда мы преданы собственным мотивам или амбициям, это не имеет никакой ценности для Бога. 그 예수님 바울이 굉장히 그 재미나게 표현을 했어요. И вот Павел сказал очень интересную вещь. 그 11절로 12절, 13절에 이런 말씀이 있어요. Он вот в 12-15 стихе сказал так. 한번 우리가 그 11절, 12절, 13절 한번 읽어볼게요. Давайте прочитаем вот эти вот стихи. 이 닦아둔 것 외에 누가 능히 다른 터를 닦아둘 자가 없으니 이 터는 곧 예수 그리스도다. 만일 누구든지 금이나 은이나 보석이나 나무나 풀이나 집으로 이 터 위에 세우면 각 사람의 공적에 나타날 터인데 그 날이 공적을 밝히리니 이는 불로 나타내고 그 불이 각 사람의 공적에 어떠한 것을 시험할 것입니다. 그럼 14절 한번 읽어볼게요. 만일 누구든지 그 위에 세운 공적이 그대로 있으면 상을 받고 그렇게 나옵니다. 이게 무슨 얘기냐? О чем это говорится? 여러분 이제 우리가 교회에서 헌신을 한단 말이에요. И вот на самом деле вот наша церковь, мы должны посвятить себя 근데 церкви. 헌신의 종류를 금 같은 헌신, 은 같은 헌신, 보석 같은 헌신, 나무 같은 헌신, 풀 같은 헌신, 지푸라기 같은 헌신이 있다. 이런 얘기를 한 거예요. И вот здесь вот говорится, строит ли кто на этом основании золото, серебра, драгоценных камней, дерева, сена и соломы. 자, 그런데 여기서 금이나 은이나 보석 이거 돈을 많이 들여서 했다 이런 뜻은 아닙니다. 핵심은 거기에 있는 게 아니고 심판 날이 왔는데 그때 불로 이 우리의 헌신을 한번 이렇게 딱 테스트를 한다는 거예요. 이렇게 불로 한번 불을 붙여봤다는 거예요. И вот, значит, это не говорится о том, насколько я вкладывал в церковь каких-то физических вещей, а говорится о том, что каждое дело обнаружится, когда огонь сойдет, то есть пройдет такой тест. 그랬더니 나무 같은 헌신, 풀 같은 헌신, 지푸라기 같은 헌신은 다 홀라당 타버렸다는 거예요. И получается, когда огонь будет проверять это все, такое как дерево, сено и солома, оно все сожжется. 금 같은 헌신, 은 같은 헌신, 보석 같은 헌신만 남았다 이 말이에요. И останутся только основания из золота, серебра и драгоценных камней. 그렇게 헌신이 남은 자들은 하나님께 상급을 받을 것이다 이런 말을 한 거예요. И говорится, и только вот эти люди, оставшиеся, получат награду Божью. 자, 여기서 우리가 이제 생각해 봐야 됩니다. И здесь нам нужно с вами подумать. 나무 같은 헌신, 풀 같은 헌신, 지푸라기 같은 헌신은 도대체 뭘 말하는 거죠? Вот подумать, что же это такое, это значит дерево, сено и солома. 복음과 상관없는 헌신을 말한 거예요. Это говорится о том, что это то, что не имеет интереса в Евангелии. 초등 학문 같은 거, То,
헛된 철학 같은 거, То, что не имеет основания твердого. 종교적인 열심, То, что в религиозной жизни ведут усердно религиозную жизнь. 자기의 야망이나 동기를 드러내려는 헌신. То, что смотрят на свои переживания и впадают в свои переживания. 그러니까 헤롯이 어마어마한 돈을 들여서 헤롯 성전을 졌죠. 이것은 지푸라기 같은 헌신이었던 거예요. И вот как Ирод, он вложил, значит, очень большие финансы в это построение храма, но это как дерево, сено и солома сожглось. 그러나 저 과부의 두렙돈 있죠. 정말 가지고 있는 것을 전체 하나님을 위해서 복음에 드렸던 그 헌신은 금 같은 헌신이었던 거예요. А люди, которые действительно приносят последнее, действительно приносят свои сердца Богу, это вот говорится, они как золото, серебро и драгоценные камни. 비유를 금이니 은이니 보석이니 한 것은 이제 타느냐 안 타느냐를 설명하기 위한 것이지 본질은 뭐냐면 하나님의 뜻, 하나님의 계획을 위한 헌신이 되어야 상급이 있다 이 말이에요. Это говорится о том, не говорится как о золоте и серебре, но это говорится о их твердости и прочности, и только такие люди получат награду Божью. 여러분 브리스 아굴라의 헌신 어떤 헌신인 것 같아요? Как вы думаете, какая же все-таки, какая преданность была у Акилы и Прискилы? 가이오의 헌신 어떤 헌신인 것 같습니다. А вот у Каина какая была? 오바다의 헌신 어떤 헌신이에요? И у Обидия какая была? 그런 헌신을 가리켜서 금 같은 은 같은 보석 같은 헌신이다. 이런 얘기를 합니다. И вот это говорится о, значит, преданности как золото, серебро и драгоценные камни. 우리가요 복음 전하는 교회를 위해서 하는 헌신 그리고 복음 전하는 주의 종을 위한 헌신은 금 같고 은 같고 보석 같은 헌신인 줄로 믿습니다. Я верю, что нам с вами нужно иметь такую преданность Богу, как, чтобы она была как золото, серебро и драгоценные камни. 그러나 자기의 이름을 드러내려고 하고 뭔가 복음과 상관없이 뭐 명예를 얻으려고 하고 이건 다 나무 같은 풀 같은 지푸라기 같은 헌신이다 이거예요. И поэтому сейчас мы должны тоже не смотреть и не обманываться своими какими-то мыслями и местами действиями, но мы должны как серебро, золото и драгоценные камни исповедовать Богу свое, значит, начало. 이 지푸라기라는 단어를 굉장히 재밌게 쓴 사람이 루터입니다. И вот самый интересный человек, который это понял, это Мартин Лютер. 루터가 그 카톨릭의 중세 성도들, 중세 신부들을 보면서 뭐냐면 저건 지푸라기 같은 신앙이다 그랬어요. И вот когда Лютер смотрел на вот этих деятелей церкви католиков, он исповедовал так. 저것들은 하나님의 심판의 날 가면 아무것도 남는 게 없이 다 흔적도 없이 그들이 했던 수고는 뭐죠? 죄밖에 남지 않을 것이다 이렇게 말했어요. Он сказал, что когда они предстанут перед Богом, то у них ничего не останется, то, что есть сейчас, и они будут голыми и сожжены. 그러니까 무가치한 헌신을 한 자들이다 이런 말을 한 거거든요. Он сказал, что они не ценны, как солома сожгутся. 정말 복음이 증거되어지고 복음 때문에 하는 헌신, 영원한 금 같고 은 같은 보석 같은 상급을 받게 될 줄로 믿습니다. И я верю, что мы с вами те люди, которые будут исповедовать себя и станут как золото, серебро и драгоценные камни. 그래서 하나님께 반드시 상 받을 공적, 업적이 있어야 된다는 거죠. И мы должны быть такими людьми, которые действительно получат награду Божью. 우리가 무엇을 위해서 헌신할 때 이런 상급을 받을 수 있을까요? И как вы думаете, в нашей верующей жизни, как мы можем и какую награду мы можем получить? 이방인의 뜰을 세움으로 이방인의 뜰에 헌신함으로 우리는 상급받는 응답이 되어야 할 줄 믿습니다. Я верю, что когда мы восстановим, значит, систему язычников, мы получим награду. 이방인의 뜰이 왜 필요하죠? Почему нам нужна система язычников? 237, 5천정적으로 가야 할 세계복음화의 문이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что сейчас 237 стран и 5000 племен, они находятся в катастрофах и умирают. 창세기 12장 1절로 3절 하나님이 아브라함에게 뭘 하겠어요? И вот в Бытие Бог сказал Аврааму, 땅의 모든 족속이 너로 인하여 복을 받을 것이다. что все люди должны узнать о Евангелии. 땅의 모든 족속이 이방인입니다. Что все люди, это что говорится, все люди на этой планете, это и есть 저 язычники. 이방인들이 복을 받을 수 있도록 네가 이방인의 뜰이 되어라 이 말이죠. Говорится о том, что и вот когда ты будешь проповедовать до края земли, тогда ты откроешь эту систему язычников. 이 헌신이야말로 영원한 상급을 받게 될 줄은 믿습니다. И поэтому тогда ты получишь вечную награду. 그래서 우리가 언약 딱 잡으셔야 돼요. Поэтому нам нужно с вами четко захватиться за 내가 завет. 이방인의 뜰을 위해서 나로부터 TCK 하우스 나부터 다민족을 위한
언약에 헌신하는 사람이 되겠다. И мы должны стать теми людьми, которые твердо будут хвататься за завет, значит, TSK дома и получать ответы. 나는 이 언약을 잡는 것부터 시작이라고 봐요. Мы должны начать получать ответы с держания завета. 아유, 목사님 아무도 지금 다민족이 없는데 어떻게 합니까? 아니, 언약부터 잡으라니까요. И вот если вы сейчас скажете, ну, пастор, у меня нету никаких сил, я не могу ничего сделать. 여러분이 경제 활동을 해도 야, 내가 이방인의 뜰을 위하던 것이다. 우리 집이 TCK 하우스를 위해서 이런 집이 필요하다. 이런 생각을 하고 기도하면서 응답받기를 바랍니다. Но это не важно. Почему? Потому что даже если вы в мыслях будете приносить приношения или будете говорить и исповедовать, что ваш дом есть дом, это TSK, тогда придет ответ. 우리 집이 회사하고 얼마나 가까우냐, 여기가 얼마나 학군이 좋으냐, 여기 병원이 가까우냐. 이걸 목표로 두지 말고 어떻게 하면 내가 이방인의 뜰을 위해서 우리 가정이 하나님의 응답받은가 이런 걸 놓고서 응답받으란 말이죠. И вы получите ответ только тогда, когда вы начнете проповедовать свой дом, исповедовать свой дом как дом, значит, завета, где будут приходить к вам люди, а не так, чтобы для моих удобств был дом. 요즘 내 마음이 너무 답답해요. И вот, например, многие говорят, 어떻게 좀 돈 좀 있었으면 좋았겠다 이런 생각이 들 때가 있어요. И вот у меня в последнее время так немножко нехорошо на сердце, и всегда думаю, 막 как бы помочь. 다민족을 위한 막 하우스 막 이걸 막 했으면 좋겠다 이런 생각이에요. И в моем сердце постоянно вот эта мысль, как бы хорошо было, если бы мы построили вот для мультикультурный дом. 며칠 전에 제가 아는 목사님이 저한테 전화가 왔었어요. И вот недавно позвонил один пастор мне. 목사님 집에 다민족 좀 받을 수 있어요? 이렇게. Он позвонил и сказал, пастор, вы сможете принять несколько, значит, иностранцев? 왜요? 그랬더니 그 녀석이 지금 한국에 좀 이렇게 좀 초청하려고 하는데 보낼 데가 없다는 거예요. 근데 목사님이 다민족 사역한다고 하니 목사님 집에서 얘들 좀 데리고 있으면 안 되겠냐 나한테 그러더라고요. И я спросил, почему, а вот тот пастор сказал, ну, как бы приехали несколько, значит, иностранцев, которым нужно передавать слово, и я слышал, что вы нацелены на вот такое мультикультурное служение. 3개월만 훈련시켜달라는 거예요. Говорит, 3 месяца, пожалуйста, потренируйте их. 우리 집 방이 없어요, 네 그랬어요. Но мне пришлось сказать, что в моем доме нет места, 받을 수 없어요. поэтому не могу принять. 교회 3층 비었는데 거기 어떨까요, 네 그랬어요. И вот, например, я сказал, а как насчет того, чтобы они жили в церкви на 3-м этаже? 한번 와보겠대. И тогда пастор сказал, хорошо, мы приедем. 그런 요청을 받을 때 막 마음이 답답해요. 이게 준비가 안 돼 있구나. И поэтому после этого звонка в моем сердце стало немножко нехорошо. Почему? Потому что я подумал, насколько я не подготовлен. 처음으로 이런 생각 들어. 복권 한번 사볼까? И начал думать разные варианты. 네, 요즘 들어 최초로 그런 생각해보세요. 복권만 긁어가지고 한번 하나님이 주여 이 복권 한번 해서 이거 가지고 내 TCK 하우스 한번 하게 해줘 이러고 한번 사볼까? 얼마나 답답한지 요즘 막 지나가다가 인생 대박인데 인생 내 돈 벌겠다 하는 게 아니라 뭔가 막 사역을 하고 싶은데 돈이 없네. 이게 답답한 거예요. И настолько стало, значит, нехорошо на сердце, что я начал думать, Господь, я сейчас куплю лучше тогда лотерею, стирую ее и дай, чтобы я мог построить вот этот вот дом миссионерский. 치유의 뜰을 위한 언약을 잡으셔야 됩니다. Поэтому нам нужно с вами также держаться за завет дома исцеления. 교회의 존재 이유가 뭐냐? 치유하는 거예요. И что же церковь? Какая основная работа церкви? Это исцеление. 에덴의 축복을 회복시키는 것이 바로 교회의 근본 목적 아니겠어요? И восстановление завета Эдемского сада – это и есть восстановление церкви. 지금 사람들마다요 의사가 치유할 수 없는 영적 문제에 지금 가득 찬 시대가 왔어요. И сейчас пришло время, когда даже врачи не могут какие-то болезни исцелить. 얼마나 많은 사람이 시달리고 있는지 몰라요. Вы даже не представляете, сколько много людей, которые шатаются в своем состоянии. 제가 부산 임마누엘 교회에서 하고 있는 그 치유 사역원 얘기를 좀 들었어요. И вот я с церкви Иммануил, значит, услышал некоторые новости. 완전히 바닷가에 있는 아파트 막 세 동을 세 방을 쫙 터가지고 막 지금 하는데 사람들이 그냥 밀려온다는 거예요 지금. И вот, значит, кто-то построил там возле дома, значит, такой дом с окнами на море. 막 거기에 막 사람들이 얼마나 오는지 한번 예약을 하려면 막 거의 1년씩 기다려야 될 정도로 사람들이 온다는 거예요 지금. И, получается, построил этот дом, и люди просто сошли с ума, они начали просить постоянно бронировать этот отель, и сейчас на год вперед бронь. 하루에 그 금액도 올랐더라고요. 벌써 이제 물가 올라니까 하루에 20만 원인가? 뭐 1일? 그렇게 돼. 그러니까 막 이게요. 그래서 사람들이 뭐라는지 이런 얘기하더라고요. 좀 비싸네 그랬더니
구영호 목사님 한 얘기가 안 걸린 사람은 안 비싸다고 생각해요 그러더라고요. И вот, значит, эта комната, значит, вот с видом на море, один день 200 тысяч, и как бы пастор сказал, что это дорого, но другой сказал, у кого есть деньги, кто захочет, для него это недорого. 암 환자들이 막 치유돼 나가고 하니까 이게 입소문 나가지고 난리도 아니래요. 막 서로 들어오려고. 이게 교회가 이거 해야 되거든요. И вот этот дом исцеления, который возле моря, и где один день 200 тысяч, значит, люди бронируют места за год, потому что они хотят получить исцеление. 그래서 내가 우리 천안에는 바다가 없는데 어떡하나 그랬더니 И вот подумал, у нас в Чунане нет моря, как бы сделать вот такой дом? 어디 호수 있는 데로 가야 되나 내가. Я подумал, может, куда-то возле озера нужно поехать. 지금 이 치유사역 이거 해야 되는 거거든요. На самом деле, нам уже сейчас нужно начинать движение исцеления. 이 언약을 잡아야 됩니다. Поэтому нам нужно захватиться за этот завет. 지금 여기 불교 이쪽은요, 그 제대로 되지도 않는 거지만 그거 가지고 치유한다고 명상 이거 가지고 지금 전국을 지금 다 흔들고 있어. 전 세계 사람들이 지금 몰려오고 있어. 야, 지금 우리는 지금 눈 뜨고 있는 거예요. 지금 눈 감고 있는 거예요. 지금 우리. И на самом деле у нас сейчас закрытые глаза на вот этот дом исцеления, но мы должны быстрее открыть. Почему? Потому что люди, они даже сейчас ездят в буддийские храмы, чтобы просто получить какое-то исцеление и помедитировать. 이 언약 잡은 분들 한번 가서 방문 좀 해서 봤으면 좋겠어요. 갔다 오면 다들 그냥 눈이 이만해지고 입이 딱 벌어진데, 야, 이렇게 하는 거구나. 기가 막히다는 거예요. 나도 한 번도 안 가봤지만 구영호 목사님 사모님은 거의 몇 번 갔다 왔다고요? 80번 갔다 왔대요. 그걸 80번을. 근데 이번에 우리 잠깐 제주도에서 바닷가에서 사역 이렇게 이렇게 좀 방에서 해주는데, 야, 역시 전문가가 다르구나. 진짜 좋더라고요. И вот на самом деле нам нужно каждому из вас попробовать вот этот наш дом исцеления, который находится на Чеджудо. Я там был один раз, и на самом деле я подумал, что это действительно очень профессионально. 막 이 사모님은 막 애가 타. 우리 목사님들 오면 막 그거 해주고 싶어서 애가 타가지고 지난번에 저기 속리산 갔을 때 그 법주사에서도 그거 하고 여기 번에서도 뭐 그냥 만나면 막 알려주고 싶어가지고 근데 해보니까 너무 좋은 거야. 야, 이걸 알면 기가 막히겠구나. И вот, значит, вот этот пастор и жена пастора, которые постоянно посещают этот дом исцеления, они сказали, пожалуйста, сходите туда, попробуйте это, вы получите исцеление. И на самом деле это действительно такие места, где я могу получить исцеление. 사람들이 몰라서 병 앓다 죽는 거예요. На самом деле люди умирают от того, что не понимают своих болезней. 그러니까 무지도 죄입니다. 그래서 То есть они не понимают. 모르면 좋은 걸 모르니까 그냥 살다 가는 거예요. 알아야 됩니다. Ну, конечно, и когда мы не знаем чего-то, мы об этом не беспокоимся, но нам с вами нужно открыть глаза и понимать. 우린 착각하거든요. 내가 보고 내가 아는 게 다라고 생각. 그렇지 않습니다. 우리가 모르는 세계가 너무 많아요. И на самом деле мы не должны обманываться тем, что вот я вот только это знаю, и это все истина. На самом деле есть много вещей, о которых мы не знаем. 치유 사역에 대해서도 거의 성도들 모르고 있어요. 그냥 단순히 알고 있어요. И наши верующие, они не знают полного, значит, исцеления, темы исцеления, не знают только относительно какие-то части. 주님이 우리에게 말합니다. 너희는 가서 모든 병든 자를 치유하라 말씀하잖아요. И Бог сказал, вы идите и исцеляйте. 힐링하우스의 언약 잡으셔야 됩니다. Поэтому мы должны ухватиться за завет исцеления. 한 분이라도 언약 딱 잡고 해봐야 되겠다. 그러면요, 하나님은 역사하십니다. И если вы даже просто в сердце свое вложите вот этот вот завет о исцелении, тогда Бог будет действовать. 가장 큰 장애물이 누군지 아세요? Знаете, что самая большая проблема? 자기 자신입니다. Самая большая проблема – это я. 나는 내가 할 수 있을까? 이 생각이거든요. Почему? Потому что я начинаю всегда сомневаться в себе. 내가 할 수 있을까가 아닙니다. 하나님이 하시면 되는 겁니다. Но на самом деле нам не нужно обманываться, потому что не я делаю, но Бог. 세 번째는 아이들의 뜰에 대한 언약을 잡아야 돼요. И также мы должны схватиться за детскую систему. 바울이 복음 깨닫고요, 가장 집중한 것이 회당이었습니다. И Павел, когда познал Евангелие, самое, за что он уцепился, это за проповедование. 저는 혼자 곰곰이 생각해봤어요. 왜 바울이 복음 알고 나서 회당으로 이렇게 들어가려고 했을까? 그 바울의 입장을 가지고 한번 생각해봤어요. И вот когда я изучал вот эту тему, я, значит, начал думать, почему же Павел, он начал ходить в синагоги и проповедовать. 과거 바울이 젊었을 때 복음 몰라서 굉장히 방황하고 혼미하고 시달렸던 것을 알기 때문에 그래서 이 사람이 무슨 생각이냐? 어떻게든 나이가 젊었을 때 이 복음 알게 해야 되겠다. 그래서 회당으로 갔겠구나.
저는 이게 이해가 되더라고요. Вот и я пришел к такому выводу, что, скорее всего, Павел ходил по синагогам и проповедовал. Почему? Потому что, когда он был молодым, он, вспоминая свой прошлый опыт скитаний юности, не зная Евангелия, не знал, куда идти, ходил по синагогам, но не получал ответа. 참 우리 렘넌트들 보면요, 일단 너무 고맙고 기특하고 감사하지만 또 하면 미안한 거예요. 왜? 야, 저 나이가 더 들기 전에 정확한 복음을 좀 각인시킬 수 있는 시간을 우리가 잘 집중하지 못하고 있구나. 이거에 대한 미안함이 있는 거예요. И вот я очень благодарен, что ремнанты участвуют и присутствуют в нашей жизни церковной, но насколько я сожалею о том, что я раньше не дал вот это четкое слово. 애들을 학원 보내듯이 신앙생활을 시키면 안 됩니다. И на самом деле нельзя детей посылать в какие-то, значит, учебные заведения и не давать им исцеления. 그냥 교회만 보내면 알아서 하겠지. 학원만 보내면 알아서 공부하겠지. 이런 식으로. 아닙니다. 우리가 붙잡고 언약을 넣어줘야 돼요. И как нам нельзя просто посылать детей в церковь, и нельзя просто посылать, как посылать в простые учебные заведения. Также мы должны понимать, что мы должны давать им завет. 그래서 금토일 시대에 대한 언약을 잡은 사람이 나와야 돼요. Поэтому мы должны держаться за завет и раздавать его. 렘넌트 하우스의 언약을 잡은 사람이 나와야 된다니까요. И поэтому отсюда должен выйти люди, которые держатся за завет дома ремнанта. 전 이게 하나님이 우리에게 최고의 상급을 줄 수 있는 길이라고 생각합니다. И я думаю, что Бог даст именно большую награду таким людям, которые будут держаться за завет ремнанта. 하나님께 상 받을 공적 어디에 있느냐? 세 뜰을 회복하는 데 있다. И Божья награда где находится? Находится в 3 системах. 말씀을 맺습니다. Подведу итоги. 내가 응답받는 본질이 무엇일까요? И какова же природа моего ответа? 하나님의 은혜로 됐죠. Это Божья благодать. 그러면서 하나님은 우리에게 하나님이 거저준 그 은혜를 거저 전하라고 지금 명령하고 있는 겁니다. И по благодати Божьей, значит, Бог использует меня и руководит мною. 이걸 깨닫는 것이 망대 여정 이정표예요. И когда я это осознаю, это говорится о том, что башня, о которой говорил Иисус, построится во мне. 우리가 살아가는 기준이 어디 있을까요? И какой же стандарт, по которому я живу? 2, 3, 7, 5천 종족입니다. Это наш стандарт, это 237 стран и 5000 стран. 이거는 부담스러운 게 아니에요. Это не такое бремя. 어떤 분은 그러더라고. 부담스럽게 세계복음화 하러 간다고. 아니 그걸 진짜 이해를 잘못하고 있는 거예요. 세계복음화는 나를 축복하기 위한 축복의 장을 열어준 겁니다. И мы можем подумать, что это так обременительно проповедовать и думать о 237 странах, но на самом деле это то, за что Бог дает награду. 만약에 하나님이 나보고 너는 집에서 그냥 집 안에서만 살다 가라. 이게 축복이겠습니까? 이건 저주지. И вот, например, если бы Бог сказал, ну, будьте вы в своем доме, делайте только свои домашние дела, разве была бы какая-либо награда? 오늘 하나님이 저보고 강한구 목사 너는 성정동을 떠나지 마. 성정동에서만 거기서만 이게 어찌 보면 이게 저주지 축복이 아닙니다. 전 세계를 향하여 하나님이 나에게 그 축복의 여정의 폭을 넓혀준 거잖아요. Бог хочет дать нам благословение большое благословение, чтобы мы проповедовали 237 странам, а не то, чтобы мы были только в своем маленьком мире. 그게 이삭에게 준 르호봇의 축복 아닙니까? Поэтому это и есть благословение, которое Бог дает. 너의 지경을 넓혀라 그러잖아요. То есть Он говорит о том, чтобы наш уровень, наши какие-то, значит, условия, они выросли. 아브라함이 말하잖아요. 일어나 눈을 들어 동서남북을 바라보라. 네가 가는 곳은 다 내가 너희가 줄 것이다 이러잖아요. Бог тогда Аврааму сказал, что вот что ты видишь, я все тебе дам и более этого. 하나님 아브라함 보고 네 집 울타리 밖은 쳐다보지도 마 그랬습니까? И разве Бог сказал Аврааму, ты вот только в свой дом смотри, закрой двери, только в свой дом смотри. 아니 하나님 우리 보고 울타리 밖에 전 세계를 바라보라는데 나는 울타리 안에만 보려고 한다? 야, 이건 진짜 이건 뭐라고 말을 할 수가 없네. И Бог дал, значит, мозг для того, чтобы проповедовать и видеть 237 стран. И неужели мы должны закрыться в своем доме и ничего не видеть? 그러니까 축복을 너무 깨닫지 못하고 또 이것도 참 영적 문제입니다. И на самом деле люди, которые живут так, они попадают в духовные проблемы. 언약을 잡으셔야 돼요. Поэтому нам нужно с вами ухватиться за завет. 렘넌트들한테 이 얘기 해줘야 됩니다. Должны понять о служении ремнанта. 너 공부하는 이유가 뭔지 아냐? Нам нужно понять, что мы говорим ремнантам. 네가 나중에 직장을 가질 이유가 뭐냐? Мы должны дать им понимание, например, что 네가 они 가정을 갖고
자녀를 낳을 이유가 뭐냐? Что они будут делать, когда начнут учиться, или когда поженятся, или 2, будут 3, 7, у них дети? 5천 종족을 향하여 가기 위한 것이다라고 해요. Нам нужно дать им завет 237 стран и 5000 племен. 그 눈이 열리지 않으면 너무 슬프게 살다 가는 거예요. Если наши дети вот этого не поймут, за это не захватятся, они будут жить жалко жизнью. 세계복음화 하는 그날까지 속지 않으셔야 됩니다. Нам нужно до конца нашей жизни нести Евангелие. 사람들은 끊임없이 우리에게 그 눈을 뜨지 못하도록 방해합니다. И на самом деле очень много в мире, что отвлекает нас от этой цели. 그래서 사람들은 에이, 그거 내가 되겠어? 이런 생각에 빠진다니까요. И тогда люди начинают думать, разве я смогу совершить всемирную евангелизацию, я же такой слабый. 요셉은 그 꿈에 나올 만큼 언약이 있었잖아요. Но на самом деле, если мы посмотрим на Иосифа, и сны Иосифа были настолько великими, как этот завет. 세계복음화가 꿈에 나올 만큼 언약이 분명해야 됩니다. Поэтому нам с вами нужно иметь завет как мечту. 그게 부담이 아니라 가슴 떨리는 언약이 돼야 돼요. И когда мы держимся за этот завет, мы не должны переживать, но мы должны как бы быть возбужденными ради этого завета, как надеяться на это. 자기의 수준, 환경, 처지 때문에 속지 마세요. Пожалуйста, не обманывайтесь своим каким-то неверием, своими какими-то критериями. 주변 사람의 말 때문에 속지 마세요. Пожалуйста, не обманывайтесь словами других людей вокруг вас. 하나님이 하시면 됩니다. Почему? Потому что если Бог хочет, Бог сделает. 일을 행하시는 여호와 그것을 지어 성취하신 여호와가 이렇게 말씀하고 있습니다. Почему? Потому что тот Бог, который построил все эти храмы и всю эту историю, сейчас вместе с нами. 때가 되면 나 여호와가 속히 이루리라. Сейчас Бог находится со мной, и я исполняю Его работу. 이것을 언약으로 붙잡고 응답받는 예수 함께 모든 성도님 렘넌트가 되길 주의 이름으로 축원합니다. И я благословляю, чтобы каждый из вас захватился за этот завет и сделал своим. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, спасибо. 오늘 이 시간 정말 우리가 세계복음화의 언약을 가지고 이 응답의 여정을 걸어가게 하옵소서. Спасибо за то, что через сегодняшнее слово мы еще раз ухватились за завет всемирной евангелизации. 절대망대의 주역이 되도록 축복해 주옵소서. И я прошу Тебя, благослови нас, чтобы мы поставили абсолютную башню Христа. 237 5천 종족을 살리는 주역으로 쓰임받기를 원합니다. И чтобы мы сделали наш район, который будет спасать 237 стран и 5000 племен. 남은 자, 순례자, 정복자의 길을 걸어갈 수 있도록 하나님이 축복해 주옵소서. И чтобы был путь для того, чтобы мы нашли всех, кто желает быть в Евангелии. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа молился. Аминь.